Он соединил детей, которые толком не видятся между собой, которые в возрасте от маленького до высокого сделал их как-то дружнее, что ли. Мы узнали об этом каритасе от дяди Вити. Мы тут уже жили, и спустя некоторое время войны у дяди Вити, к сожалению, погиб на войне сын. Он решил в честь него создать такое маленькое общество для наших детей. Начали ходить туда, и всегда он помогал, Бери олівчик і зроби листочки, схожі на листочки. Такі рисочки на них намалюю. Наші заняття проходять кожну суботу. Приблизно десь годинку ми щось робимо, а потім настільні ігри, солодкий чай, печиво, цукерки, бесіди з дітьми. Про корисне, про важливе.